Всем привет! На мой взгляд, сегодня нас ждет очень интересное сравнение. Ведь, несмотря на лабораторные анализы, люди до сих пор не понимают, в чем же отличие одних из самых популярных масел в России, ну не только в России, но и, возможно, и в СНГ. Многие, кто использует Лукойл, уверены, что Люкс и Арматек – это одно и то же масло. Просто маркетологи хорошо сделали свою работу и раздули линейку масел ради расширения аудитории. Ведь линейка Armatec у Лукойла считается топовой. Такая же ситуация обстоит и с Shell, хотя Shell вроде как утверждает, что только ультра изготовлена путем синтеза природного газа, а линейка HX8 – это обычный гидрокрекинг VHVI. Как обстоят дела на самом деле? Думаю, серия моих тестов хоть немного покажет вам разницу между этими маслами. Я надеюсь, что эта информация чем-то вам поможет. А тем временем перейдем к первому сравнению в низкотемпературной текучести. Постоянные мои зрители уже прекрасно знают, как происходит этот тест. Но для новых зрителей я покажу, что все шарики абсолютно одинакового веса. Также сам стенд выполнен с максимальной точностью, чтобы исключить малейшую погрешность в сравнении. Кстати, оттенок масел особо ничего нам не показывает. От партии к партии цвет может отличаться, это я уже много раз наблюдал, но характеристики от этого никак не меняются, масло остается на одном уровне, то есть если взять один производитель. В большинстве своем оттенок дают присадки. Посмотрим текучесть при комнатной температуре, примерно 25 градусов по Цельсию. Итак, Armatec Ultra первый приходит, далее HX8 и Lux. В принципе, результат уже есть, но посмотрим, что изменится при заморозке. Отправляю масла на сутки в морозильную камеру, а тем временем давайте приступим к тесту на испаряемость. Вес термостойких стаканов немного отличается. В связи с этим я ставлю пустой стакан на весы, обнуляю вес, наливаю 50 грамм масла, далее поднимаю снова стаканчик, сбрасываю, обнуляю снова весы. И снова все взвешиваю несколько раз для большей точности. И также со всеми маслами я все так же повторяю. Все записываю и переходим непосредственно к тесту. Опять же, чтобы исключить разницу в прогреве, я постоянно переставляю местами стаканчики, не поднимая их. На всякий случай скажу, если вы будете повторять этот тест, обязательно приобретите термостойкие стаканы. Простые стаканы не пойдут, они могут лопнуть при такой вот температуре, лучше не рисковать. Во всех моих тестах некоторые зрители пишут, что масло не греется в двигателе до таких температур, что якобы оно максимально поднимается до 130 градусов в картере. Но как мы все знаем, дно поршня охлаждается именно маслом, а там температура, конечно, не такая, как в камере сгорания, под 1000 градусов, но все равно достаточно высокая. В среднем это 300 градусов по Цельсию. Да, нагрев, конечно, кратковременный, но все же масло греется до этой температуры. Но я прислушался, конечно, к моим зрителям и снизил температуру нагрева плитки. И в среднем сейчас она упала с 230 до 160-170 градусов. Теперь мне приходится жарить масло гораздо дольше обычного. Теперь это составило больше 3 часов. Думаю, результат будет в любом случае интересный. На улице стало уже совсем темно и как бы не совсем тепло. Все, останавливаю тест. Пока масло остывает, посмотрим, насколько изменилась текучесть при минус 25 градусах. Скорость шариков значительно снизилась. Итак, Armatec первое место с минимальным отрывом от ультры. Далее HX8 и Lux становится последним. Можно сказать, что Armatec и Ultra равны по низкотемпературной текучести. Но как вы видите, прозрачность различается. Оба Лукойла помутнели, а Shell остался совершенно прозрачным. Так что в Shell HX8 и Ultra 100% присутствуют GTL базовые масла, но скорее всего в разной концентрации, что и обусловлено ценой. Тест на испаряемость должен окончательно раскрыть все карты.
Масла снова были досконально взвешены, и, честно, для меня результат оказался очень интересным. Итак, последнее место с максимальной потерей массы, как ни странно, занимает Lukoil Lux. Он потерял 10,19 грамм. Lukoil Armatec показал результат в 7,26. Разница, я считаю, приличная и очевидная. Думаю, после этого не стоит говорить, что Lux и Armatec это одно и то же масло. Поделитесь видео с другом, который не верит, что Armatec реально лучше этого люкса по характеристикам. Думаю, это его, конечно, должно расстроить. Итак, Shell HX8 потерял 7,2 грамма. Почти наравне с Armatec, чуть-чуть впереди. Так, и уверенное первое место занимает Shell Helix Ultra с потерей 5,51 грамм. Просто огромный отрыв от люкса, конечно же. Я не ожидал такого очевидного отличия этих масел. Для себя я, конечно, уже сделал выводы. В предыдущем моем видео мои подписчики попросили сравнить вот эту вот отработку в заморозке, посмотреть еще раз на результаты. Ну и давайте так и сделаем. Я солью свежее и залью вот эту вот черноту всю. Итак, по прошествии суток смотрим результат. Первое место Ультра, далее HX8 и почти сразу же Armatec. Можно сказать, HX8 наравне с Armatec. И последнее место снова занимает Lux. Ну, в принципе, это все объяснимо. Победило масло, которое потеряло меньше всего массы. Переходим к цене. На Озоне стоимость этих масел такова. Самое дорогое это Shell Helix Ultra. Оно стоит 2213 рублей. HX8 1543 рубля, Armatec 1539 рублей и Lukoil Lux 1278 рубля. Как вы видите, цена напрямую указывает на характеристики и общее качество этих масел. Самое дорогое и оказалось самым лучшим, на мой взгляд. Подпишитесь на канал, чтобы не пропустить новые интересные сравнения. Напишите, пропали ли у вас сомнения, что эти два Лукойла и два Shell между собой совершенно одинаковые. Кстати, если вы сомневаетесь в результате, можете легко и просто все проверить и лично убедиться. Опять же, главное, купите термостойкие стаканы в простых, никогда не поджаривайте вот так вот, либо в металлических каких-то. Друзья, ставьте лайки и до скорого!